Привет всем из Алании, 16 часов 37 минут, идем, пересекаем, уходим из Оба, входим в Аланию и любуйтесь морем. Смотрите, как красиво там солнце в горах, часть гор освещается, часть гор не освещается. Здесь временно солнышко спряталось, но такой вот шторм и сильный ветер с моря. Там вон солнце светит на море, классно. А, может даже на Клеопатре сейчас солнце. Блин, а там сейчас пересуду сидит. Ни одного котейки нет. Сейчас такой ветер тумана, да? Я даже не знаю, где он надо. В принципе, ночью, вечером идешь, он еще сидит там, а потом, мне кажется, ночью. Москва проехала. Так, это какой-то, 18 числа у них какой-то праздник, День Победы. Вот откуда прогноз показывает вам, а с этого градусника сломано, вот он 16 сейчас показывает. Сейчас холодный ветер, не смогли. Нас самого вредного, самого наваристого.
собак нету, но там вдалеке одна есть, такая, ну, куда идти далеко. Почти возле того Арси второго. А там, надеюсь, тот раз пить вот эти школьные фонтаны. С удовольствием. И, по-моему, даже, и Одноглазый там пил. Я хочу на крышу лазить, блин, я теперь хочу создать крышу. И вот сюда залезть. Вот как. Там вид совсем другой. Человек с романом. Там вообще смотришь, оно настолько ошибка по-полному. Солнышко вернулось, ура! Тут он под лавочкой сидит, но это ананасика дальше должна быть. В своем месте, на своем месте, красавица. Я такой вот маленький у нас получился проходик. Кормить ананаску нашу, да? Где давать, не давать. Красавица, что у меня сегодня есть. Смотри. Не удивлюсь, если это не будет есть. Нормально. Мякоть куриная, короче. Я в шоке. Ананаска, я в шоке. Смывает, короче. Красавица. Ой, я боюсь тебя трогать уже. Все, пока всем скажи. Лайки, да? Видишь, это слабко нес.